чем 90-е, это уже Сомали полное Ежедневные выстрелы. Вы да. Жестокие убийства. вот раненый Запугивание и мародерство. Восток продолжает жить по бандитским правилам. Только те, у кого в руках оружие, диктуют, что кому делать. Людей просто воровали и требовали по 3 миллиона долларов. Под прицелом боевиков на Донеччине и Луганщине все без разбора. Журналисты, военные, международные наблюдатели. Вооруженные и очень опасные. Это как раз о террористах на Востоке. Действуют быстро, слаженно и часто без промахов. Они имеют подготовку, они проводят все операции, они деньги они выехали. Тоже эти люди, которые бесчинствуют и работают как профи на украинской земле. Они не военнослужащие а Никакого отношения к мощнейшим наемным армиям мира эти люди не имеют. Все они выходцы из горячих точек. Отсюда знают, как воевать и убивать. Не понаслышке. Формування в Краснодарском крае, в Ростове-на-Дону, тех людей, которые принимали участие в боевых операциях в Чечне, на Кавказе, частково в Афганистане. Это уже более квалифицированные, но более жесткие люди. Россияне тоже заметили на украинских территориях боевиков. Сегодня в город приехали три сотни профессиональных иностранных наемников. Но вот рассмотреть в них своих сограждан россияне так и не смогли. Так это спецназ, это элитные войска. Чтобы отвести от себя тень подозрений, продолжают вещать с телекранов то, что им выгодно. Помимо украинских солдат в регион прибывают боевики правого сектора и американские наемники из частной военной организации «Грейстон» переодетых в форму бойцов украинского спецподразделения «Сокол». Дезинформацию и откровенную русскую ложь моментально разоблачили в Украине. По США информация не подтверждается. С боку Российской Федерации это не На этих кадрах спецназ ГРУ – элита российской армии. Самая секретная структура – главное разведывательное управление генерального штаба. Именно эта элитная, как ее называют в России, структура имеет прямое отношение к организации всех сепаратистских сценариев в Украине. Военнослужащие, спецслужбы Российской Федерации, Гругенштабы, это одиницы, но они являются организаторами. Это те люди, которые давно уже работают, но под предприятием в Украине, как граждане Украины, но не спецслужбы. Тысячи наемников, засланных из специально подготовленных России, уже переправились и продолжают приезжать в Украину. Вони проникають через східні кордони, у нас 700 кілометрів. І часто кордони захищаються надзвичайно слабко. Вони проникають через Керч до Криму і тоді на територію України. І особливо під час подій Одесі з придністров'я. Похоже, президент Чечні Рамзан Кадиров таки здержав біщання. Я сказав, що я готов. в Украину, у нас есть добровольцев не один, не тысяча, а десятки тысяч, которые с удовольствием ждут украинский народ. И отправил своих верных помощников на Зов России. Прибыли 450 казаков донских и добровольцы с Чечни 300 человек. Этот бородач называет себя казаком. Приехал воевать в Украину, сначала в Крым, а затем на Донбасс. Бородатый боевик из России Александр Мажаев по кличке Бабай. Националистам, нацикам этим хочу передать, что бегите отсюда побыстрее, потому что мы уже идем за вами. Родом из Краснодарского края в России его разыскивает полиция за попытку убийства. Бабай был в криминальных полах. Вот послал тут казака долгий час, надзвичайно радикальный. Сам уверяет, что никогда не служил в ГРУ России и не воевал в Грузии, но действительно служил в российских вооруженных силах и ушел в запас в середине 90-х. Ну, вы как бы российский гражданин, но не российский спецназ. Так точно. Вот эти вооруженные люди кавказской внешности, похожие на чеченцев, стоят прямо при въезде в Донецк. Родировал? Родировал ну, конечно, конечно. Кадыров все Боевики с автоматами останавливают все машины и в грубой форме требуют предъявить документы. Быстро! Работай, Что, Отошли от машины. Быстро она перестреша. Да и террористы сами чисто сердечно сознаются. Приехали сюда убивать из России. Мы убили восторг область для подготовки. Ведение боевых действий. Групп там много. Некоторые засекречены. Около ста. Как брать власть в свои руки, сепаратистов просвещали прямо из Москвы. Народа, очередь, и вот. и... Да, ребят, тех людей, которые просто типа митинг могут собрать, организовать. Штаб, и с Белгорода подтянулся, типа? С Белгорода, они уже, короче, вот этом, они мне звонили, только... Силовики перехватили сотни и даже тысячи подобных разговоров между представителями российских спецслужб. Здесь же работает команда политтехнологов. Он является действующим офицером главного разведуправления вооруженных сил Российской Федерации. Граждане Донецкой Народной Республики, обращаюсь к вам с просьбой. С просьбой стать на защиту своей родины, своих домов, своих семей, своего народа. Игорь Гиркин, больше известный как «Стрелок». Его секретное задание – непосредственная организация и координирование работы диверсионных групп в Украине. Он офицер Гругенштаба. Он имел российское гражданство, но он имел и гражданство Украины, которое сейчас проживал в Крыму. Он живет здесь 5 лет. Этот человек мастерски отрабатывает поставленные задачи. Украинские средства массовой информации, служба безопасности Украины – заявляют, что вы сотрудник э, российских спецслужб. Вот так ли это? Конечно, нет. Ведь на кону кругленький гонорар. С декабря десятки тысяч долларов, как правило, это 20 30 тысяч долларов плата. еще в складная ситуация доплаты, что это 50 тысяч, что уже идете. Это замечательная ситуация. Смотрите после рекламы, кто финансировал наемников и террористов по всей Украине и что скрывают лидеры новых псевдореспублик. Смотрите далее, что скрывают лидеры новых псевдореспублик и кто финансирует наемников террористов по всей Украине. Первый псевдомер Донецка Павел Губарев. Рекламщик. Опыт в политике нулевой. Я в Донецке и области народную власть. По примеру, Губарев громадянство Украины, часто был в России, проходил там подготовку специально. По данных, что в штате спецслужб нет, что его они, не в Журналист из Донецка Алексей Мацуков вспоминает, как Губарев появился в Донецке и кто пришел поддержать его к нему домой. Когда Губарев только появился 1 марта, 2 марта я был у него в квартире, и в этот момент зашел в квартиру депутат Госдумы Бессонов, его фамилия, коммунист. И они, как они очень выглядели, как друзья старые, да, то есть они общались, они пришли Губареву дать какие-то советы, подсказки. Второй псевдомер Донецка Денис Пушилин, деятель финансовой пирамиды МММ. Сейчас были известные представители спецслужб России. Псевдомер Славянская Вячеслав Пономарев, ранее судимый за хулиганство. Подавливо громадянин України і громадянство Російської Федерації. Виконує їх завдання як представники Росії. Сєвдамер Ніколаєва Дмитрій Ніканав. Тесна зв'язка з російською розвідкою є, і у нього офіцер гру, але під прикриттям в Україні працював. В допомогу диверсантам Москва бросає даже ідеологів. Наші спецслужби перехватили один із таких майстер-класів. Ни в коем случае не работать, организовываться, никто ничего, не выполнение собственного долга, полный саботаж любых высказываний хунты. Украинская таможня, это не таможня, там украинские пограничники, это пособники хунта. они не пограничники, они разжалованы, они никто. Дуинс, их идеолог, который использовался завжды в теории русского мира. Мы вас поддерживаем. Спасибо большое. Это единое единание, русский мир, это под эгидой как раз великой страны России. Вот, а Украины такой, как Украины, На пару с Дугиным среди идеологов и Валерий Кауров, псевдопрезидент Одесской Народной Республики. Что он работает в спецслужбе, известно уже где-то после 15 лет. Судимый э, в свой час, я думаю, что в той тот период он был и завербованный. Всем этим деятелям в случае поимки светит кругленькая цифра за решеткой. Если у нас их судить, это 15 лет, або до довечного Нанятые игрушниками машины смерти готовы за деньги пролить любое количество крови и абсолютно неважно чьей есть и специально обученные которые приехали из горячих точек и они бесплатно уж точно работать не будут за идею днр извините кто будет бесплатно работать что это вообще такое? За свой гонорар выполнят, что скажут. Найманцы приблизительно так же отримывают. Три, три с половиной, четыре тысячи, до пяти тысяч. Ну, если они что-то выполняют, то это то могут и до десяти тысяч. И чем больше будет грязи и крови, тем больше тысяч долларов положат в свои карманы. Да, солдат сто долларов, это же тысяча долларов. Это за убитых? За убитых. Кроме системной зарплаты, еще идут надбавки. Насколько масштабнейшую операцию они провели, Наскільки більше людей вони тим більше представників спецслужб України або військових убили? Такої надбавки к зарплаті вполне служать, наприклад, похищення українського силовика. Якщо в перші дні там один боєць там при захваті того же Луганського СБУ стоїв 500 доларів, то в останнє час розцінки упали до тисячі гривень. От на этих кадрах професіонали найомників взяли в заложники не рядових солдат, а бойцов із української альфи. Мы сегодня только приехали буквально за час до того, как нас арестовали. Мы без брони приехали на Ланосе. Заработать на Востоке может каждый желающий. Для этого даже не обязательно убивать. Всем найдется работа. 400 это встать в живой щит. 400 гривен. Встать в живой щит, чтобы не прошла, кого у нас украинская техника. 300 баксов это организовать пикет для какого-то там российского средства массовой дезинформации. Россия! Целым наемникам все равно, с кем воевать. Кто платит, тот и заказывает музыку. Основной источник финансирования это семья Александра Януковича, семья Януковичей. То есть это главный источник, который контролирует в первую очередь Славянск. Расходы на поставки оружия сепаратистам частично покрывает сын бывшего президента Александр Янукович. Нескромное спонсорство размером в миллионы долларов. В связи с моими возможностями в бизнесе, я думаю, что я буду эффективным решением этих проблем. В список возможных спонсоров террористов попал еще один соратник Януковича, экс-глава службы безопасности Украины Александр Якименко. Это люди, которые не поддерживают народ. Накануне силовики задержали груз, стрелкового оружия и взрывчатки специально на вооружение ополченцев. Одним из организаторов незаконных поставок оружия и является бывший главный СБУшник. Этот сценарий, он готовился и отрабатывался. Сепаратистов Донбасса активно поддерживают и другие регионалы – Александр Ефремов и Юрий Иванющенко. Последний больше известный как Юра Янакиевский. В его маетку, под местом Янакиево, его, прав... его помощники раздают гроши лидерам сепаратистов, которые приезжают из разных мест Донбасса. иванющенко Ванющенко и миллиардер Курченко засветили со своим спонсорством подобных акций еще со времен Майдана. Все на его подручное, то, что там доказано, имели отношение к финансированию так называемых тетушек. Им там выделяли 500 гривен на человека, транспорт, там, еда, бутылка водки. Если... А, да. Все они дома. Петушки выполнив свою роль на Майдане, сейчас занимаются этим же э, в Луганской и Донецкой областях. А вот одесские поджоги напрямую финансировали коммунисты. То, что финансирование сепаратистского движения идет со стороны коммунистической партии, это однозначно. Выключите микрофон. Вы брешете и дезинформуете людей. Брехуна на место парламенте. Сядьте на место. А, распределение этих средств идет непосредственно через а, Петра Симоненко. А, к этим решением матери материального характера также имеет отношение правая рука Симоненко Игорь Алексеев. вместе с нами на востоке на во и, и местный криминалитет. там местный криминалитет, уголовники входящие в состав тех или иных бандформирований. сейчас эти бандитские группировки для того чтобы Шантажировать Киев при поддержке российских спецслужб буквально развязали вот этот спектакль, кровавый спектакль, для того, чтобы отстоять свои права, полномочия, назначения, свою бандитскую теневую систему власти. Они как машины готовы выполнить любое задание. Вопросы смерти мало кого волнуют. Это теневые люди, которые работают в теневых схемах. Их исчезновение никого не обеспокоит и ни, ни, ничего не дестабилизирует. Но главный сценарий террористы и их идеологи готовили на период второго тура выборов президента в Украине. Им выгодна дестабилизация, им нужен был второй тур. Второго тура очевидно, что уже не будет. И у них сейчас должна поменяться тактика, либо они должны отступить. Хотя потихоньку встает понятно, что сценарий захвата Востока постепенно затухает и сойдет на нет. Полный провал, как всегда, в политике Виктора Федоровича. Все, за что он не брался, за все свои, вот с 1997 -го года, все это заканчивалось полным провалом.